Ключевой задачей врача при кашле является исключить опасные состояния, которые сопровождаются этим симптомом, например, круп. Также сюда мы будем относить коклюш или же пневмонию. Кстати, коклюш или коклюш? Напишите в комментариях. И, конечно же, второе и порой по значимости, ну ладно, не важнее, чем первое, но тоже очень важно. Разъяснить доходчиво это родителям, что большинство вариантов кашля доброкачественны и не являются какой-то угрозой для ребенка. И, конечно же, существуют риски ненужной этой медикаментозной терапии.